Накинул ты матрицу новых реалий на природную чистоту. Создаешь ты создание мрачное, коверкаешь красоту. Как ревнив нынче тот архитектор насилия над источником, над родником, над прекрасной мыслью лучистой, над справедливостью, над словом истины, над горем науки, над океаном искусства, над священностью жизни, над вольной свободой, что льется всемирной и мирной рекой. Неразумный, ты не прославишься так, ни ликом, ни чувством, ни разумом, наслаждаясь игрой без правил, насаждая игру без правил. Кулуарно, фальшиво ты правишь, манипулируя, маскируясь, природой баланс нарушая, достижая. Стоп! Кровавый твой капитал, причастный к проплаченным войнам, к убийству людей, не причалит к пространству всемирного разума. Не предвзята позиция мудрости, позиция блага. Во веки веков будет так. Это слово мое, слово рода Феодос, слово силы, отваги, с благодарностью высшим. Феодос!